총장님, 시작하셔도 자, 됩니다. 지금 이미영 국장님이 통역하시나요? 네. 예. 네, 반갑습니다. 로얄 마스터 박영현입니다. Здравствуйте, рад вас видеть, Royal Master Пак Йонг은. 이렇게 러시아 중앙아시아에 이렇게 중광에 초대해 주셔서 진심으로 감사드립니다. Благодарю, что пригласили меня выступать на семинаре для русскоязычной публики. 이렇게 보니까 지금 거기하고 한국하고 시차가 한 4시간 정도 이렇게 차이가 나는 것 같아요. Разница с вами у нас, да, 3-4 часа. 지금 러시아가 우리 애터미에서 아마 13번째로 오픈한 나라일 거예요. И Россия, она открылась 13-й по счету. 그런데 지금 중국이 14번째 오픈했는데 이번에 우리 애터미에서 17번째 임페리얼 마스터가 탄생이 돼서 제가 중국에 갔다가 어제 새벽 1시에 도착했습니다. Китай открылся сразу после России, и в этот раз в Китае вышел первый Imperial Master, всего это 17-й мастер, 17-й Imperial Master по счету, поэтому я летал в Китай вчера в час ночи и вернулся обратно. 정말 중국이 대단한 것 같아요. 불과 5년 만에 최고직급 임페리얼 마스터가 탄생이 됐는데 이번 승급식을 지난 올림픽 스포츠 센터에서 승급식을 했거든요. И думаю, действительно, это большой такой прорыв сделал Китай. Всего спустя 5 лет после открытия вышел самый высокий уровень Imperial Master. И эта Академия успеха, она прошла в том месте, где проходили Олимпийские игры в Китае. 중국이 코로나 기간 2020년 7월 1일 날 정식으로 오픈해서 시작했는데 불과 5년 만에 최고직급이 나왔기 때문에 정말 대단한 나라죠. То есть действительно сильная страна, так как открылся филиал в Китае в 2020 году в июле, и спустя 5 лет вышел первый самый последний уровень. 이번에 약 한 1만 5천 명 정도 이렇게 참가를 했는데 승급식이 우리 이제 한국에서는 직접 현금을 지게차로 10억을 떠주는데 거기는 이제 영상으로 해서 이렇게 승급식을 했는데 아마 지금까지 저희가 크라운 마스터까지 봤지만 임페리얼 마스터는 처음 봤는데 기가 막히게 영상을 제작을 했더라고요. Присутствовало примерно 15 тысяч человек на Китайской Академии Успеха. И если в Корее Imperial Мастеру на специальной грузовой машине вывозят 100 миллионов вон, то в Китае это был сделан специальное видео награждения. И так как до этого награждались только краун мастера, Imperial Master был впервые, действительно было очень впечатляющее видео. 아마 여기도 지금 러시아, 카자흐스탄, 우즈베키스탄, 키르기스탄 분들이 들어오신 것 같은데 아마 러시아에서도 곧 임페리얼 마스터가 나오지 않을까요? И здесь сейчас присутствуют люди с России, Узбекистана, Казахстана, Кыргызстана. И я думаю, в скором времени и в России выйдет Imperial Master. 저는 이 애터미를 하기 전에 유통사업을 했었습니다. Я до Atomi занимался дистрибьюционным бизнесом. 저는 제가 유통사업을 하면서 제가 돈이 안 돼서 이 애터미를 선택한 게 아니라 제가 사업을 하면서도 뭔가 어떤 새로운 사업을 저는 찾고 있었을 때 우연히 애터미를 만났거든요. Я начал вести бизнес Atomi не потому, что мой дистрибьюционный бизнес не приносил дохода. Нет, во время того, как я взращивал свой бизнес, я также искал что-то новое, какой-то новый путь дохода, новый бизнес и случайно встретился с Atomi. 사업을 하면서도 저는 뭔가 어떤 새로운 어떤 시스템 소득을 찾았던 이유가 뭐냐면 우리 자영업자나 직장인들이 사업을 하다가 직장을 그만두게 되면 수입이 끊기기 때문에 뭔가 어떤 시스템 소득을 저는 찾고 있었거든요.
Почему я искал системный доход? Потому что люди, которые ведут свой бизнес, либо люди, которые работают в найме, то у нас, если мы прекращаем работу, доход также прекращается. Поэтому я начал искать системный бизнес. 그때 우연히 진으로부터 칫솔, 치약, 화장품, 해모임을 제가 전달을 받았어요. И от своего знакомого я получил зубную пасту, зубную щетку, косметику и химохим. 저는 이제 초등학교 때부터 축구를 중학교 때까지 했기 때문에 저는 이제 건강식품에 대해서는 별로 관심이 없었거든요. В детстве, в младшей и средней школе я играл в футбол, поэтому я не особо интересовался БАДами. 근데 이제 지금은 제가 이 애터미 사업을 하면서 이 해모임은 늘 제가 애용하는 제품입니다. Но сейчас, ведя бизнес Атоми, этот продукт Химохим, я действительно его постоянно пью и очень люблю. 우리 애터미에서 주력 상품으로 가장 많이 팔리는 제품이죠. И это тот продукт, который является основным, да, бестселлером нашей компании, который продается больше всего. 다만 저는 이제 사업을 한 지가 지금 10년을 넘었기 때문에 이 해모임 화장품을 개발했던 변명우 박사님께서 직접 저희 세미나에 오셔가지고 이 해모임을 개발한 동기까지 저희는 다 들었거든요. И я занимаюсь бизнесом Атоми уже более 10 лет. И тогда еще на семинарах лично присутствовал профессор, который занимался разработкой химохим, разработкой косметики и лично рассказывал об этих продуктах. 그래서 이 해모임은 만들어서 팔려고 한 게 아니라 우리 한국 원자력 연구원들을 주려고 우리나라 세금 50억을 들여서 8년 동안 개발한 제품이 이 해모임이거든요. И химохим это тот продукт, который создавался не для продажи, а для сотрудников, которые работали в Институте атомной энергетики и благодаря налогам обычных граждан, то вот был создан этот продукт. 그래서 이 해모임은 국가 프로젝트명인데 우리 정부에서 상품명으로 쓰게끔 허가를 해준 제품입니다. И Химохим так назывался проект, государственный проект. Но после добились того, чтобы так назывался сам продукт. 그래서 피를 맑게 해주고 면역력을 증강시켜주면서 우리가 조절을 해주는 그 제품이죠. Это тот продукт, который регулирует наш иммунитет. Он очищает кровь и улучшает иммунную систему. 저는 이제 건강하지만 환절기가 되게 되면 알레르기성 비염이 있었거든요. Я здоровый, у меня все хорошо, но был один такой недуг. В межсезонье у меня была аллергия. 근데 지금 이 해모일 먹고 제가 이비인후과를 병원을 가본 적이 한 번도 없습니다. Был такой межсезонный ринит, но сейчас, после того, как я начал пить химохим, после этого я ни разу не ходил к лору. 어, 요즘은 제가 늘 이 해모임을 이렇게 안주머니에다 가지고 다니면서 애용하는 제품이죠. И до сегодняшнего момента это мой любимый продукт, который я всегда ношу с собой в кармане. 자, 그렇지만 처음 만났을 때는 이 해모임 때문에 사업을 한 게 아니라 저는 이 치약 칫솔 때문에 이 사업을 한 거거든요. Но в начале, когда я только познакомился с компанией, я начал бизнес Атоми не благодаря Химохиму, я начал бизнес Атоми благодаря зубной пасте и зубной щетке. 왜냐하면 저는 유통을 했기 때문에 유통은 다른 거 없잖아요. 좋고 싸면 소비자를 몰려오기 때문에 이 치약 칫솔을 설명 듣고 저는 바로 5분 만에 회원 가입하고 저는 이걸 사업으로 바라본 거예요.
Так как я занимался дистрибьюцией, а в дистрибьюции все очень просто. Если продукт хороший, дешевый, то его всегда будут покупать. Поэтому, когда я услышал описание зубной пасты и зубной щетки Atomy, я понял, что это тот продукт. Спустя 5 минут я уже подписался и сразу смотрел на это как на бизнес. 아마 가입비, 진입비가 있었으면 저는 가입도 안 했을 거예요. Скорее всего, если бы была бы платная регистрация, какие-либо взносы, то я бы не зарегистрировался. 그래서 아무런 조건이 없기 때문에 바로 가입하고 저는 투잡으로 이 애터미 사업을 전개하면서 하루에 회원 가입을 3명, 많게는 5명, 10명씩 가입하면서 이 사업을 부업으로 진행을 했었거든요. Таким образом, я начал вести бизнес, так как не было никаких вложений, очень легко я подписался, зарегистрировался и сразу же начал вести бизнес. Я совмещал это с моим основным бизнесом, и подписывал людей ежедневно по 3, 5, 10 человек. 그래서 제가 소비자를 구축하면서 3개월 만에 처음으로 수당을 7만 원 한 번 받았습니다. Таким образом, я подписывал, увеличивал свою структуру и спустя 3 месяца получил свою первую выплату, примерно 70 тысяч вон, ну, где-то $50. 그러면서 소비자가 늘어나니까 그 다음 달에는 수당이 2번 나오고 그 다음 달에는 3번 나오고 그렇게 수당이 늘어나면서 저는 13개월 만에 판매사가 되면서 200만 원이 된 거예요. Далее я начал закрывать шаг быстрее, уже 2 раза в месяц, там 2 раза в неделю и так далее. И спустя 13 месяцев я стал мастером продаж и то есть стал автомастером продаж, и так вот устаканился мой заработок в 2 миллиона вон, примерно $1500. 그러면서 저는 오토 세일즈 마스터를 꾸준하게 한 번도 떨어지지 않고 유지를 한 거예요. То есть я таким образом постоянно становился мастером продаж, что поддерживал уровень автомастерства. 왜냐하면 애터미 제품이 좋고 싸니까 썼던 소비자들이 자발적인 재구매가 이루어지더라고요. Почему? Потому что потребители, которые пользовались продукцией Atomy, так как продукция хорошего качества, очень доступная по стоимости, они пользовались этой продукцией постоянно, то есть происходили повторные покупки. 왜냐하면 제품 좋고 싸니까 매월 얼마치 사라는 유지 조건이 없으니까 부담이 없잖아요. Так как продукт очень хорошего качества по очень доступной стоимости, у нас нету обязательных покупок, то есть у человека нету вот какого-то обязательства. 그런데 모든 전 세계에 있는 네트워크 마케팅 회사들이 월간 유지비라는 게 있거든요. Но у всех компаний сетевого маркетинга есть ежемесячная какая-то цель, ежемесячная стоимость, на которую должны прокупаться. 왜냐하면 제품은 좋지만 가격이 너무 비싸다 보니까 소비자들이 재구매하는 게 쉽지 않잖아요. Почему? Потому что продукт хороший, но так как он дорогой, очень сложно людям повторно его покупать. 사업자들도 쉽지가 않죠. И также это нелегко для бизнес-партнеров. 그런데 수당을 받기 위해서는 어쩔 수 없이 사업자들은 비싸도 사야 한다는 거죠. Но бизнес-партнерам приходилось все равно покупать продукт, несмотря на то, что он дорогой, для того, чтобы получать выплаты. 근데 우리 애터미는 대형 할인마트나 인터넷 쇼핑몰, TV 홈쇼핑에서 사는 것보다도 이 제품이 좋고 싸니까 굳이 유지 조건을 두지 않아도 팔려 나가는 거잖아요. Но что происходит с продукцией Atomy? Эта продукция намного лучше, чем в больших гипермаркетах, на рынках, в магазинах, онлайн-магазинах. И также, так как
даже без этого обязательного пункта люди все равно покупают этот продукт, потому что он хороший и доступный. 그래서 여러분들이 이 사업을 하시려면 가장 중요한 게 뭐냐면 제품을 먼저 내가 애용을 해야 한다는 거죠. Поэтому что нужно в первую очередь, если вы хотите взращивать бизнес Atomi? Нужно использовать и любить продукт. 소비자는 제품을 써보면 좋은지 안 좋은지 알 수가 있거든요. Потребители, попробовав продукт, могут понять, хороший он или плохой. 그럼 우리는 내가 써보고 좋고 싸기 때문에 우리가 자신 있게 전달을 할 수가 있잖아요. И также мы, если мы попробовали продукт, он хороший, он доступный, мы также можем его рекомендовать другим людям. 저는 이 사업을 한다니까요. 저희 와이프가 반대하고 저희 자녀들도 반대하고 형제들이 다 반대했거든요. Когда я сказал, что я начну бизнес Atomi, все были против. Моя жена, мои дети, моя семья, то есть братья, сестры. 저희 형제가 몇 명 안 돼요. 오남 사녀예요. 9명이에요. Нас в семье всего 9 детей, 5 сыновей и 4 дочери. 다 반대한 거예요. Все были против. 근데 저는 이 애터미 제품을 딱 써보고 확신이 들었기 때문에 어떤 거절도 저는 흔들리지 않았거든요. Но так как я попробовал продукт, я был в нем уверен, то ничто не могло меня сломить. 그래서 여러분들이 이 애터미 제품에 대한 100%의 확신이 있어야 어떤 거절도 여러분들이 이겨낼 수가 있다는 거죠. И также вы, если вы будете стопроцентно уверены в продукте, то никакой отказ вас не сломит. 근데 그렇게 반대했던 사람들이 제가 이렇게 지금 돈이 되니까 저희 누나가 월 1,000만 원 본부장이고요. 그 다음에 저희 큰 누나가 국장이고 여동생이 국장이고 그 다음에 처제가 국장이고 И так как я сейчас имею такой хороший заработок в Атоме, то и моя семья, которые все были против, сейчас моя сестра зарабатывает 10 тысяч долларов, является стар-мастером, другая моя сестра является мастером Шаронской розы, сестренка является мастером Шаронской розы, и также зять тоже является мастером Шаронской розы. 그러니까 저희 가족이 지금 현재 처제까지 5명이 이 사업을 하고 있습니다. Таким образом, сейчас в нашей семье 5 человек ведут бизнес Атоми. 그래서 여러분들이 지금 홈페이지에 있는 제품들을 사업을 하시려면 골고루 내가 써보고 여러분들이 마음에 안 든 것은 안 좋은 것은 쓰지 말라는 거예요. И поэтому, что вам нужно сделать, если вы хотите взращивать, растить бизнес Атоми? Попробовать всю продукцию на сайте, посмотреть, что вам нравится, что вам не нравится. То, что вам не нравится, вы можете не использовать. 회장님이 어떤 얘기를 하셨냐면 여러분들이 써보고 좋지 않는 것도 애사심 때문에 쓰는 순간 애터미는 망한다 했거든요. Что говорил председатель? Он говорил, если на сайте будет продукт, который вы будете использовать не из-за любви к нему, а просто из-за того, что вам приходится, то в этот момент компания Atomi падет. 그래서 여러분들이 써보고 좋은 걸 자랑하는 사업이지 판매하는 사업이 아니다는 거죠. И поэтому то, что вы используете, то, что вам нравится, то, что вы любите, вы об этом рассказываете, вы делитесь этим, не, то есть не продаете. 여러분들이 어디 가서 맛있는 음식을 먹으면 누가 생각나세요? 가족이 생각나잖아요. Когда вы едите что-то вкусное, кто вам сразу вспоминается? Вам вспоминается семья. 그래서 여러분들이 이 제품을 쓰시고 여러분들이 사랑하는 주위에 있는 사람들한테 자신 있게 전달하는데 그 사람들이 애터미를 모르기 때문에 거절을 하는 거죠.
Поэтому вы используете продукцию Atomi, которая вам понравилась, которую вы любите, и делитесь это с людьми, которых вы любите. Но так как эти люди не знают Atomi, они, конечно, вам отказывают. 그래서 그 거절을 이겨낼 수 있는 사람만이 결국은 애터미에서 성공을 하더라는 거죠. И в итоге тот человек, который может преодолеть эти отказы, в итоге добивается успеха в Атоме. 애터미 자본 없어도 되잖아요. В Атоме нам не нужно капитала. 경험 없어도 되고, Мы можем быть без опыта. 학력 안 따지고, Мы можем быть без образования. 나이도 안 따지잖아요. И возраст не имеет значения. 아무런 조건이 없기 때문에 여러분들이 써보고 좋으면 그러면 그 다음에 여러분들이 어떻게 해야 하냐면 이런 줌 미팅에 사람을 초대하라는 거죠. Нет никаких условий. Вы пользуетесь, если вам нравится, вы делитесь это с людьми. И дальше людей также вы приглашаете на такие семинары, как сегодня. 그러면 들어보면 그 사람의 생각이 바뀌는 거죠. И когда люди будут слышать это, они будут менять мышление. 나쁘지 않네. О, это неплохо. 나도 사업을 한번 해볼까? О, может быть, мне тоже бизнес попробовать? 그래서 여러분들이 소비자 만드는 것은 여러분들이 써보고 좋으면 알리면 소비자는 자연스럽게 만들어질 수밖에 없어요. Если вы будете пробовать продукцию и рассказывать о ней, то потребители просто не могут не появиться. 근데 잘 쓰고 소비자를 안 만들었던 이유가 있거든요. 말을 안 하면 소비자는 안 만들어져요. Но если мы активно используем продукцию, но потребители не появляются, на это тоже есть причина. Это значит, мы не рассказываем. 그래서 이 사업은 소비자 만들고 사업자 만드는데 사업자는 이 세미나에서 사업자가 만들어지기 때문에 이런 자리에 여러분들이 초대를 하시라는 거죠. В Атоме нам нужно создать потребителей и создать бизнес-партнеров. Бизнес-партнеры создаются на семинарах. И вот вам достаточно их пригласить на такие места, вот как сегодня, например. 여기는 이제 리더가 주관하는 미팅이지만 본사에서 주관하는 공식 세미나에 여러분들이 빠지지만 않는다라고 하면 애텀에서는 100% 성공을 하더라는 거죠. И сейчас наш семинар, его организовывает лидер, спонсор. Также есть система, семинары, которые организовывает компания. И если стопроцентно участвовать в системе, в семинарах, то в любом случае вы придете к успеху. 제가 이 애터미 사업하기 전에 유통도 했고 그 전에는 또 섬유 사업을 했지만 처음에는 사업이 잘 되다가도 시대의 흐름 때문에 사업이 안 되더라고요. До Атоми я занимался дистрибьюцией, до этого я занимался также бизнесом тканей. И если в начале бизнес шел хорошо, но потом из-за стремительной смены эпохи бизнес все равно скатывался на нет. 근데 이 애터미 사업은 시스템을 만들어 놓으니까 제가 이번 중국 출장을 5일 동안 갔다 와도 그 멤버십이 그대로 있더라는 거예요. Но в Атоме, так как мы создаем систему, даже во время того, что я улетал в Китай, вот эта система, она не уменьшилась, ничего с ней не случилось. 그리고 우리 마케팅 구조를 보게 되면 특징을 보게 되면 우리 추천 수당이 없기 때문에 누구한테 피해 줄 일도 없잖아요. И также, если мы посмотрим на наш маркетинг-план, так как у нас нету платы за регистрацию, мы никому не наносим ущерб. 그리고 무한 단계, 무한 누적 때문에 내 능력하고 상관없이 멤버십만 구축해 놓으면 끝없이 나오는 시스템 소득이 되더라는 거예요.
И также благодаря таким пунктам, как бесконечный шаг и бесконечное накопление, нам достаточно сначала создать структуру, чтобы потом она работала на нас, потом выходил постоянный доход. 이 무한단계 무한누적이라는 것은 나로부터 10명이든 100명이든 1000명이든 10,000명이든 그 사람이 샀던 모든 포인트가 나까지 누적이 되기 때문에 이 무한단계 때문에 능력하고 상관없이 누구나 다 성공할 수가 있다는 거죠. И что такое бесконечный шаг и бесконечное накопление? Это означает, что от каждого человека, который находится внизу меня, десятый, сотый, тысячный, миллионный, любая его покупка также стопроцентно пойдет и ко мне. И именно это означает, что мне не обязательно иметь каких-то особых талантов, чтобы добиться успеха и выстроить эту систему. 그런데 대부분 네트워크 마케팅은 그게 아니거든요. 단계가 다 끊겨 있거든요. Но обычно в большинстве компаний сетевого маркетинга это не так. То есть у них все делится по уровням. 그래서 여러분들이 이 애터미 사업을 하시려면 제품 애용하면서 애터미 회사라는 회사가 어떤 회사인지, 그 다음에 제품이 어떤 제품이 있는지, 그 다음에 보상 플랜은 어떤 건지는 조금은 알아야 한다는 거죠. И поэтому для того, чтобы вам активно взращивать бизнес Атоми, вам нужно любить и использовать продукцию, знать о компании, что это за компания, знать о продуктах, какие это продукты, и также знать маркетинг-план. 내가 마트를 차려놨는데 내 마트에 뭐가 있는지도 모르면 안 되잖아요. Так как нельзя же, если я, например, открываю магазин и не знать, какие товары я там продаю. 자, 우리 애터미의 주력 제품이 화장품, 해모임, 치약이 우리 한국원자력연구원에서 20년 동안 국제 특허를 내놓은 겁니다. И самые основные наши продукты это косметика, химохим и зубная паста. Они также за 20 лет эм, обрели патенты государственные, получили патенты. 그래서 여러분들의 이 주력 제품 이 세 가지만큼은 여러분들이 애용도 하면서 어느 정도 전문가가 돼야만이 누구한테 알려줄 수가 있는 거잖아요. И если вы станете профессионалом хотя бы в этих трех основных продуктах, то тогда вы сможете рассказывать об этих продуктах другим людям. 혹시 제 피부가 괜찮은가요? Скажите мне, как выглядит моя кожа, хорошая ли? 아, 반응이 별로 없는 것 같은데요. Что-то я не вижу вашей реакции. 왜 물어봤냐면 저는 아침을 먹지 않아도 사업을 하기 때문에 이 화장을 하고 제가 출근을 합니다. Почему я у вас спрашиваю? Потому что даже если я не завтракаю, но так как я веду бизнес Атоми, я всегда наношу косметику и после этого выхожу из дома. 왜냐면 이 해모잉만큼은 제가 정말 좋아하는 제품이지만 제가 만약에 하루에 10개 먹었다고 하면 여러분들 안 믿을 거잖아요. Почему? Потому что я, конечно, очень люблю химохим, но если я скажу, что я в день пью по 10 пакетиков, вы же мне не поверите. 이 해모임은 무독성이기 때문에 많이 먹어도 상관이 없거든요. Так как в химохим нет токсичности, нет разницы, если мы его даже выпьем в большом количестве. 근데 화장품만큼은 이렇게 나타나잖아요. Но когда мы пользуемся косметикой, то результат виден на лицо. 그래서 여러분들이 화장품을 잘 쓰셔야 여러분들이 사업이 잘 돼요. Поэтому, если вы будете активно использовать косметику, также активно будет развиваться ваш бизнес. 우리 애터미 앱솔루트 화장품 감동 아닌가요? А, не крутой ли это продукт, наш набор Абсолют? 우리 한국에서 세종대왕상까지 받았거든요. Это тот продукт, который в Корее получил даже награду короля Сэджонга. 세종대왕상이 뭐냐면 우리 대한민국 특허청에서 주는
최고의 기술상인데 1년에 특허가 13만 개 나오는데 이 앱솔루트 6종이 대상이라는 거죠. И что такое эта награда короля Сэджонга? Она выходит от патентного агентства. Ежегодно в нем принимают участие 100, 300, 130 тысяч разных технологий, которые соревнуются для этой награды, и только один побеждает. 그리고 IR50이 장인실상까지 받았고, И также получил награду также Чан Йонг-силя. 그 다음에 NAP 인증받고 차세대 인류 상품으로 선정될 만큼 뛰어난 제품을 알고만 있으면 안 된다는 거죠. 써봐야 한다는 거죠. И также этот продукт, который также назывался передовым в нашем мире. То есть это действительно крутой продукт, который нам недостаточно просто услышать, нам нужно его попробовать. 근데 이 화장품이 6대 기술이 있는데 만약에 내가 사업을 한다라고 하면 이걸 알아야 한다는 거죠. И если этот продукт имеет такие передовые технологии, то, конечно, чтобы мне вести бизнес, я должен знать о нем. 6대 기술 중에 첫 번째가 고순도 정제 기술이거든요. И что это за технологии? Технология очистки. 이건 원자력 기술이기 때문에 우리가 식물을 끓이면 한약처럼 새까만 것을 물처럼 투명하게 변색하는 그런 기술이거든요. То есть что это за технология? Когда мы обрабатываем растения, они получаются такого темного цвета, но это технология очистки, которая позволяет нам получить чистый раствор. 그리고 프레시 바이오 기술, 한방 발효 기술. И также Fresh Buyer Kixul, и также, ой, технология Fresh Buyer и корейская технология, 그리고 다중 액정 캡슐 기술. и также капсульная технология, 그리고 소재 기술, 전달 기술이거든요. и также технология доставки. 근데 여기서 키포인트가 있습니다. 어떤 소재가 들어갔냐면 식물성 EGF 성분이 들어가 있거든요. И также какой продукт он есть в составе, продукт EGF. 그게 뭐냐면 세포를 재생해 주는 거거든요. Что это за продукт? Он возобновляет, обновляет клетки. 여러분들이 그 화상 입었을 때 연고 바르잖아요. 그 연고 속에 들어가는 게 식물성 EGF 성분이거든요. Когда мы получаем какой-либо ожог, мы наносим мазь. И что входит в состав этой мази? В состав этой мази как раз входит натуральный EGF, который помогает возобновить клетки. 그 EGF 성분이 우리 앱솔루트 6종에 다 들어가 있다는 거죠. И этот состав, он содержится во всех 6 продуктах набора Абсолют. 특히 앰플에는요 30%가 들어가 있기 때문에 여러분들이 혹시 화상을 입었다든지 상처를 입으면 그 파랑 앰플을 바르게 되면 낫습니다. И особенно в голубой ампуле содержится 30% этого ингредиента, поэтому если вдруг у вас будет ожог или какая-то рана, то вы смело можете наносить ампулу. 그리고 마지막 여섯 번째가 전달 기술이거든요. И следующая технология доставки. 그게 뭐냐면 미백, 주름, 보습에 찾아가는 기술. Что это за технология? Технология... 예를 들어서, 네. 예를 들어서 아이크림 같은 경우는 여 주름을 피하는데 여기다 발라도 이 주름이 펴진다는 거예요. 찾아가니까. То есть, что это такое? Это когда состав осветления тона кожи, разглаживания морщинок находит самостоятельно клетки. Например, если мы нанесем крем для кожи вокруг глаз, который активно разглаживает морщинки, 그런 которые мы хотим разгладить на лбу, но нанесем его на щеки, то этот состав найдет те клетки, которые нужно разгладить. 이런 제품을 가지고 여러분들이 사업을 하는데 조금은 알아야 한다는 거죠.
То есть вы с этими продуктами ведете ваш бизнес, и, конечно, мы должны о них знать. 저는 이제 초창기 때 어떻게 사업을 시작을 했냐면 남자이기 때문에 화장품에는 비전문가잖아요. А, Что было, когда я начинал бизнес? Так как я мужчина, я совсем ничего не знал в косметике. 제가 애터미 하기 전에는 로션만 대충 바르고 다녔거든요. До бизнеса Атоми я просто там как попало наносил один лосьон и все. 지금은 우리 앱솔루트 6종에다가 선크림 바르면서 헬시 글로베이스까지 바르거든요. Сейчас я наношу 6 ступеней из набора Абсолют, также наношу сан-крем и базу сияющую. 그래서 초창기 때 제가 여자분들 상대로 하면서 어떻게 이 제품을 전달했냐면 여성분들의 손을 잡고 이 손등에다가 각질 제거를 해주고 그다음에 우리 이제 앰플 같은 걸 발라주고 선크림 발라주고 체험을 시킨 거죠. 한쪽 손만. И в начале, когда я только начинал, я брал женщин за руку, наносил им на руку все уходы, все ступени, там пилинг, очищение и до солнцезащитного крема, и наносил это на одну руку. 그래서 여러분들이 이 사업을 하시려면 또 제품에 대해서도 다 좋다는 것도 중요하지만 몇 가지 제품 가지고 핵심을 여러분들이 전문가처럼 하시면 소비자는 늘어납니다. И если вы будете знать профессионально, то есть вы будете профессионалом в основных продуктах, знать вот эти основные продукты, то вам без труда вы сможете увеличить количество потребителей. 그리고 전 세계가 글로벌 원 마케팅이기 때문에 한국뿐만 아니라 지금 현재 26개국이 지사가 나가 있잖아요. И так как у нас есть также такая особенность, как единый глобальный маркетинг, сейчас помимо Кореи филиалы открыты в 26 странах. 그래서 우리 애터미는 아직 점도 안 찍었다는 거예요. То есть это означает, даже это не точка, да, атомии только-только начинает вырастать. 왜냐면 전 세계 인구가 80억이거든요. Почему? Да, вспомним, сколько у нас составляет население всего мира. 실질적으로 해온 코드는 지금 4,780만 명 정도 되지만 살아있는 코드는 약 1,500에서 2천만 코드밖에 안 되거든요. Почему? Потому что сейчас у нас зарегистрированы где-то 400 тысяч там с чем-то людей, но действующих аккаунтов намного меньше. 그래서 제가 중국을 매달 들어가는 이유는 뭐냐면 우리 한국 5천만 인구의 30배 크기의 중국이 있잖아요. И почему я постоянно летаю в Китай? Потому что в Корее население не такое большое, но и рядом есть Китай, который население превышает в разы. 거기에 저하고 연결된 그 포인트가 원 마케팅이기 때문에 그대로 저를 통해서 일대까지 올라간다는 거죠. И баллы, которые образуются в Китае благодаря единому глобальному маркетингу, они также и переходят ко мне и до человека сверху. 우리는 A9, B9 두 줄로 내려가면서 러시아, 뭐 중국, 한국, 미국 연결되면 그 포인트가 연결된 포인트가 다 공유가 되는 거죠. В нашем бизнесе у нас две ветки, допустим, линия А и линия Б. Под нами могут быть и Китай, Америка, Россия и другие страны. И все баллы, которые происходят в этих странах, также идут ко мне. 저는 해외에 아는 사람이 하나도 없는데요. 중국, 몽골, 브라질, 필리핀, 캄보디아, 지금 우즈베키스탄도 저희 파트너가 있더라고요. У меня не было ни одного знакомого в других странах, но сейчас у меня есть партнеры в Китае, в Монголии, в Бразилии, в Камбодже и даже в Узбекистане. 그래서 이 사업은 내 인맥으로만 하는 게 아니라
내 파트너의 인맥을 통해서 나가기 때문에 여러분들이 이 계보들을 잘 짜시면 사업하기가 훨씬 더 수월하다는 거예요. И наш бизнес, он не строится только на связях моих личных, на моих личных знакомых, но он строится на знакомых моих знакомых. То есть вам нужно изучать хорошо вашу структуру и ее взращивать. 이 계보도라는 게 우리 집을 짓는데 설계 도면과 같습니다. И структура, она, ее можно сравнить с планом, с проектом построения дома или здания. 그래서 우리 애터미는 바이럴 방식 두 라인이면서 무한되면서 전 세계가 완 마케팅이기 때문에 여러분들이 이 계보들을 잘 짜시라는 거죠. То есть у нас две ветки, да, у нас бинарная структура, которая бесконечно идет вниз, также является глобальным единым маркетингом, поэтому нам ее нужно хорошо взрастить. 자, 가족이면 가족 라인, 친구면 친구 라인으로 정확하게 설정을 해주라는 거지. То есть мы должны четко определять линия там нашей семьи, линия наших друзей. 어, 그래서 결국은 이 사업은 내가 파트너를 선택하거든요. И в итоге в нашем бизнесе мы сами выбираем партнеров. 결국은 먼저 간 스폰서들이 그 길을 알기 때문에 그대로 따라가시는 분들은 성공하지만 내가 내 생각대로 가는 사람들은 다른 길로 가더라고요. И в итоге все равно получается так, что люди, которые следуют за спонсором, они добиваются успеха, так как спонсор прошел этот путь раньше, и он знает, что это такое. Но люди, которые думают по-своему и идут в своем направлении, у них в итоге ничего не получается. 그래서 여러분들 스폰서가 안내하는 대로 그대로 이렇게 가시면 실패할 확률이 적습니다. Поэтому, если вы последуете за вашим спонсором, как он вам говорит, как наставляет, то у вас будет мало вероятности, что вы потерпите неудачу. 어떤 시대의 흐름이 아무리 바뀌더라도 사람은 먹고 쓰고 하는 우리는 생필품을 취급하기 때문에 이 사업은 무조건 되는 사업이거든요. Так как компания предоставляет продукцию ежедневного пользования, то есть это то, что каждый человек будет использовать постоянно, несмотря на то, как будет меняться мир. Поэтому это бизнес, который просто не может не получиться. 그리고 우리 애터미는 월 1억이라는 상한선이 있잖아요. И также у нас в Атоме есть лимит, да, ежемесячный доход в 100 миллионов вон, примерно 70 тысяч долларов. 저는 여러분들보다 10년 먼저 시작했고 지금 시작하시더라도 우리는 다 정상에서 만날 수가 있다는 거죠. Это означает то, что несмотря на то, что я начал бизнес Атоми раньше вас на 10 лет, и даже если вы начинаете бизнес Атоми сейчас, то мы в итоге все встречаемся на одной вершине. 혹시 여러분들 한 달에 월 1억씩 나온다면 마음에 드세요? Представьте, если у вас ежемесячный доход будет выходить 70 тысяч долларов, вы довольны этим? 저는 지금부터 3년에서 5년 안에 상한선까지 가려고 지금 열심히 저는 사업을 하고 있습니다. Я сейчас активно продолжаю взращивать бизнес, чтобы в течение 3-5 лет дойти до этого лимита. 이 사업은 똑같은 일을 반복하는 거예요. Наш бизнес, в нашем бизнесе мы повторяем одно и то же действие. 그래서 우리는 혼자만 부자 되는 게 아니라 집단의 성공을 할 수 있는 게 이 애텀이거든요. И также компания Tomy является тем бизнесом, в котором не я один добиваюсь успеха, но добивается успеха целое общество. 저는 우리 애텀에서 마케팅 강사거든요. Я также являюсь лектором маркетинг-плана. 마케팅을 보게 되면요, 감동입니다.
Поэтому, когда я каждый раз смотрю на маркетинг-план, я всегда это вызывает у меня очень яркие чувства. 대부분 네트워크 마케팅 회사들이 이 수당의 가부화가 걸리게 되면 보상 플랜을 바꾸거든요. Потому что обычно компании, когда люди доходят до высших уровней, добиваются высшего заработка, то компания меняет маркетинг-план. 근데 우리 애터미는 2009년도에 설립해서 17년 동안 한 번도 보상 플랜이 바뀐 적이 없거든요. Но компания Atomi, она была основана в 2009 году, и в течение 17 лет маркетинг-план ни разу не менялся. 우리 사업자들한테 많이 주는 것은 바꿔요. Но меняется лишь то, что мы получаем еще больше. 우리가 세일즈 마스터 가게 되면 다이아몬드 마스터 가게 되면 제품으로 줬었거든요. До этого, когда мы становились мастерами продаж, бриллиантовыми мастерами, мы получали подарки в виде продукции. 그런데 2026년 올해부터는 세일즈 마스터를 가게 되면 프로모션으로 50만 원을 주고 그 다음에 다이아몬드 마스터는 50만 원을 더 주더라는 거야. Но что поменялось с этого года? Сейчас человек, когда становится мастером продаж, он получает это уже денежным вознаграждением 500 тысяч вон, и бриллиантовый мастер, он получает еще 500 тысяч вон сверху. 이 마케팅을 짜는데 회장님이요 초창기 때 PC방에서 2박 3일 동안요 한숨도 안 주무시고 컵라면 드시면서 이 보상 플랜을 짰는데 지금까지 한 번도 수당의 가부화가 안 걸리는 거야. И на момент основания компании председатель создавал этот маркетинг-план в течение 3 дней и 2 ночей без отдыха в специальной в комнате, в компьютерной комнате, ел просто рамен, и за все это время ни разу не происходили какие-либо неполадки с маркетинг-планом. 그래서 여러분들 회사는 어려운 것은 다 해주고 우리 사업자들은 뭐만 하면 되냐? 쉬운 것만 하면 됩니다. Компания делает все самое трудное за нас. Что нужно сделать нам? Нам остается легкое. 소비자 만들고 그다음에 사업자 이렇게 초대해서 만들고 두 가지만 잘하면 돼요. Нам достаточно делать хорошо две вещи: создавать потребителей и приглашать бизнес-партнеров. 아까도 이야기했지만 그걸 누가 꾸준히 하냐, 중간에 포기하냐. 그게 성공의 갈림길이에요. И как я говорил ранее, это зависит только от того, сдадитесь вы на середине пути или нет. 그리고 우리 코드를 내 자녀들한테도 상속되는 그런 엄청난 사업이 아닌가요? И также, насколько это великий бизнес, с которым мы можем наш ID оставить в наследство нашим детям. 저는 딸, 아들 둘이 있는데 다 시집장가 갔거든요. У меня есть дочь и сын, они все женились. 지금 손녀딸은 지금 1년 됐고 그다음에 손자는 지금 2달 됐거든요. Внучке моей год, внуку 2 месяца. 근데 그 애들은 할아버지 얼굴을 모르는데도 불구하고 어떻게 보면 할아버지의 코드를 상속을 받는 거죠. И они, может быть, еще не знают, да, моего лица, не знают, кто такой их дедушка, но они получат наследство моей ID. 자, 이 애터미 사업을 정보를 받았지만 다 하지는 않습니다. Все люди получают информацию об атоме, но не все вступают в бизнес. 어떤 분만 하냐? А кто начинает взращивать бизнес? 알아듣는 사람만 이 사업을 하는 거죠. Люди, которые поняли, что это такое. 아마 지금 현지에도 저녁 시간인데도 불구하고 이 시간에 지금 한 90명 정도 들어오신 것 같은데 아마 여러분들이 여기에서 벗어나지만 않는다라고 하면 여기에 있는 모든 분들이 다 성공을 할 거라고 저는 자신합니다.
И я уверен, что сейчас присутствующие люди, несмотря на то, что это вечернее время, здесь нас собралось примерно 90 человек, и если вы будете до конца присутствовать в этой системе, вы не уйдете, то вы добьетесь успеха. 애터미의 절대 품질, 절대 가격 때문에. Это все благодаря абсолютной цене и абсолютному качеству Атоми. 품질은 백화점 수준인데 가격은 할인마트 가격보다도 더 싸다라가면 팔려 나갈 수밖에 없는 거잖아요. Если качество будет такое, как в люксовых магазинах, а стоимость дешевле, чем на рынке, то этот продукт просто не может не продаваться. 그러면 이제 우리가 그러면 어떻게 성공하냐? 성공의 8단계대로 여러분들이 사업을 하시면 됩니다. И как нам дальше взращивать бизнес, следовать 8 шагам к успеху? 첫 번째가 꿈과 목표 설정이에요. Первое– это постановка целей и планов. 자, 두 번째가 결의결단입니다. Второе– это принятие твердого решения. 자, 세 번째가 명단 작성이에요. Третье– это заполнение списка знакомых. 여러분들이 가지고 있는 핸드폰 속에 아마 여러분들이 지인들이 있을 거예요. 그 사람들을 노트에다가 끄집어내야 하는 거예요. Скорее всего, у вас у всех будут записаны контакты в телефонах, и все это вы должны переписать, вытащить в тетрадь. 머릿속에 있는 것은 안 돼요. Недостаточно просто это иметь в уме. 자, 그런 사람들을 이런 줌 미팅에 그다음에 본사가 중원하는 세미나에 초대하는 거예요. И таких людей вы приглашаете в систему команды, в систему компании. 이 성공의 8단계 중에서 이 네 번째를 누가 해야 하냐? 각자 내가 해야 한다는 거예요. И четвертый пункт в 8 шагам к успеху– приглашение. Кто должен сделать? Это должен сделать я. 그리고 이제 다섯 번째가 사업 설명하고 후속 관리, 상담, 복제가 있거든요. И далее у нас есть общение с потребителями, рассказать план, рассказать бизнес, также консультация и дубликация. 여러분들이 그 성공의 8단계를 지치지 않고 꾸준하게 반복해서 하는 거예요. И вам достаточно просто постоянно выполнять эти 8 шагов к успеху. 여러분들이 어떤 직장을 다니면 출근해서 똑같은 일을 반복하잖아요. Когда вы выходите на работу, например, в найме, вы каждое утро выходите на работу, каждый вечер возвращаетесь с работы и на работе делаете одну и ту же работу. 직장 안 나가면 월급 주나요? Если вы не выйдете на работу, будет ли у вас зарплата? 안 주시잖아요. Не будет. 자, 그것처럼 이 사업을 여러분들이 결단했다라고 하면 꾸준하게 반복을 해보세요. Точно так же в нашем бизнесе. Если вы решили начать бизнес от Томи, попробуйте делать это постоянно. 저는 그걸 꾸준하게 해왔고 Я делал это постоянно. 성공하지 못한 사람들은 중도에서 포기한 사람들이거든요. Люди, которые не смогли добиться успеха, это люди, которые сдались на полпути. 그래서 저는 이 애터미에서 늘 강의할 때 이런 말을 합니다. 애터미에서 포기만 하지 않는다라고 하면 100% 성공합니다. 이렇게 Поэтому, 자신 있게요. поэтому каждый раз, когда я провожу лекции, я всегда говорю эту фразу. Если вы не сдадитесь, тогда вы точно добьетесь успеха. И я могу говорить эту фразу с абсолютной уверенностью. 지금 중동 전쟁으로 인해서 정말 이 기름값이 많이 올랐거든요. А сейчас из-за войны очень подорожал бензин. 근데 저는 걱정을 하지 않습니다. Но я не переживаю, 전쟁이 일어나도 양치질은 하고 머리는 감아야 하거든요. потому что нам все равно нужно чистить зубы, мыться, даже если будет война. 누구나 쓰는 생필품이
살려나갈 수밖에 없는 구조로 멤버십을 만들어 놨기 때문에 정말 저는 지금 행복한 거지요. Так как я уже построил систему дохода, которая основывается на продукции ежедневного пользования, которая нужна каждому человеку, то сейчас я, конечно, счастлив. 지금 시대 흐름이 2020년 코로나로 인해서 모두가 오프라인에서 온라인으로 바뀌다 보니까 그만큼 지금 일자리가 없어지잖아요. Сейчас стремительно меняется эпоха, и особенно после коронавируса, после 2020 года, все стремительно меняется с оффлайн онлайн, и из-за этого также а, исчезают места работы. 특히 AI 로봇으로 인해서 우리 일자리가 더 없어지는 거죠. И также из-за искусственного интеллекта работы становится еще меньше. 그렇지만 AI 로봇이 못하는 일이 있거든요. Но есть та работа, которую искусственный интеллект выполнить не может. 우리 사람이 먹고 쓰고 알리는 일은 못하거든요. Искусственный интеллект не может, как человек, использовать что-то, есть что-то, рассказывать. 그건 우리 사람만이 할 수 있기 때문에 여러분들이 이 애텀이란 도구를 정확하게 아신다라고 하면 정말 이 애텀이란 도구를 통해서 우리가 다 성공할 수 있을 거예요. Именно поэтому стоит выбирать Atomi. И если вы понимаете всю важность этого инструмента как Atomi, то вам обязательно нужно взрастить этот бизнес. 여기 계시는 분들 지금 제가 처음 뵙지만 저는 자신 있게 이야기할 수 있는 이유가 뭐냐면 절대 품질 절대 가격이라는 대중 명품 전략을 우리 애터미가 쓰고 있거든요. Несмотря на то, что я вас вижу сегодня впервые, почему я могу так уверенно говорить? Благодаря а, концепции мастиш. 자, 지금 현재 중국이 14번째 오픈됐지만 지금 전 세계 지금 한국 빼고 해외 매출에서는 지금 중국이 1위입니다. Я до этого говорил, что Китай открылся 14 страной по очередности, но сейчас среди всех филиалов, кроме Кореи, Китай стоит на первом месте. 2년 안에 1조 매출을 올린다는 거예요. За 2 года они сделали товарооборот в размере 2 триллиона вон. 그리고 5년 안에 전 세계 직접 판매 1위를 목표를 하고 있더라고. И также за 5 лет они ставят цель, 아- чтобы стать первой компанией среди компаний прямых продаж. 아마 이 러시아도 그런 잠재력이 있을 거라고 생각이 됩니다. И я думаю, также Россия способна на это. 여러분들이 생각만 바뀐다라고 하면 우리 애텀에서 다 성공할 거라고 생각이 됩니다. И я думаю, что если вы измените ваше мышление, то каждый из вас может добиться успеха в Атоме. 이 밤에 오신 여러분들 이 애텀이라는 독일을 통해서 우리 모두가 다 성공했으면 좋겠습니다. 감사합니다. Я желаю, чтобы каждый присутствующий здесь человек добился успеха благодаря Атоме. На этом я закончу лекцию. Спасибо за внимание. 리시버 발수학 감사합니다. 로얄 마스터님, 박용웅 로얄 마스터님께서 오늘 강의해 주셔서 감사하다는 말씀을 하고 싶습니다. Любовь, спасибо большое сегодня за ваш труд, за то, что перевели нам. Спасибо всем, кто сегодня участвовал на нашем Zoom-семинаре. Встретимся ровно через неделю, в понедельник, в 8 часов. 네, 감사합니다. 네, 안녕히 계세요. всем пока-пока. 국장님 통역 잘하시네요.